сегодня заседание в апелляционном суде. Как они сделали красиво. Получается, заседание назначили в Аржикидовском, да, на 11 по отводу противника ВНП Резниченко. И назначили в апелляционном суде рассматривать жалобу на 11.10. Сделано это было умышленно. Значит, я была уже в Рашигиновском суде, подала через канцелярию отвод в судьи суде Гашук. И иду на заседание на 11.10 в апелляционный суд. Вчера у меня было открытие. Кто видел, всем огромная благодарность за поздравления. Без хейтера, как всегда, не обошлось. Самое большое убили комментарии. Я, гадюка, выражусь так, написала, что якобы мне заплатили денег, да, за то, чтобы я молчала, там на развитие дали. Слушайте, вы недоделаны. Кто видел ролик вот это, где накрыли 4,7 миллионов, да, миллионов или миллиардов евро, вот это, наверное, везли в Запорожье, как же Рустымовны, за моральный ущерб. Вот там мои кошты. Значит, свой небольшой маф я открыла за властные кошты. Мне немножечко не хватало, все помнят в ролике, да, когда я обращалась за помощью холодильного оборудования, это такое небольшое. Спасибо огромное. Отозвался Сергей, это с города Днепра, у которого своя сеть кофейн по, Днепр, по городу Днепр. Сереж, привет! Еще раз я поздравляю с открытием, он тоже вчера еще открыл одну кофейню. К сожалению, сам он приехать вчера не смог, потому что их задержали. Все, как всегда, неизвестно. То есть Днепра должны были вчера приехать еще в гости. Привет, мать. Миша, какая я тебе мать? Значит, хочу сказать, когда вы пишете там гадости, всякие оскорбления, там или еще что-то. Запомните раз на навсегда. Прежде всего вы оскорбляете себя. Не меня, там, не этот. Поначалу было, да, немножечко неприятно. Но это с начало когда было. А сейчас меня так уже, в принципе, особо не цепляет. А где МАФ находится? Патриотическая, 58. МАФ находится. Доброе утро. Смотрите, сегодня тоже поступил заказ после судебных заседаний за Запорожье. После сегодняшнего заседания поступил заказ, будут делать орешки на заказ, 20 штук. Так что на завтра тоже будут орешки, трубочки со сгущенкой и еще. Не знаю, что то еще вкусненькое. Может, корзинки с фруктами, посмотрим. Значит, сегодня уже приехала, вчера позвонили снова новой почты, приехал мой холодильник. И сегодня привезу. Смотрите, ребят, пока. Айслата нет, по, по кофе. Кофе это автомат. Значит, кофе очень вкусный. В городе Запорожье этот кофе очень хорошо знают. Спасибо Виталику. Поставщику. Кофе очень шикарный. Заезжайте, пробуйте. Очень вкусно. Я сама любитель кофе, да, и сама прекрасно понимаю, где, где, где очень очень. Джонни, спасибо большое. Замечательно выгляжу, не знаю, я себя чувствую, <laughs> как... как будто я ночью отбегала на стометротке. Спасибо, лёлики, Олики. Поэтому ну, все, кто пишет адрес, да, там, что я там под кого-то лягла, денег не заплатили. А у меня вопрос, а кто мне их заплатил? Может, вы знаете, сколько денег заплатили? Ну, я не могу понять. Обычно, когда э, платят, обычно когда платят, да, люди потом не обращаются, если им на что-то не хватает приобрести. Ну, это чтобы вы знали. Вчера приезжали подходили к нам двое сотрудников э, полиции, э, узнавали боевое настроение, узнавали если у меня ФОП, документы у меня есть, и ФОП, и санкнижка, да, кто-то там написал на луну, и что-то открылось, или что-то. Ой, как вы уже достали со своим вот этим негативом, если честно. Ну, ну, просто жесть. Да, это я сижу, тут мне кофейная тоже очень нравится, такой красивый кофе, капучино. И вот очень люблю смузи. Это яблоко киви. У нас тоже смузи будет. же уже Рустена. А какая я повинна Какая я повинна Алексей, вы до чего ведете в Напоминаю. знает, да, кто э, смотрит меня, то... Алексей, что вы пишете за бред? Прижали это вас? А, кто отслеживает мою жизнь, да, допустим... О, привет, бабушка. Пишите гадости, мне все равно, я же говорю, что ваши гадости, я буду в свою силу обращать. А я вам хочу вот именно Алексею сказать, где ты был? Когда я была в СИЗО. Ты помог мне чем-то или моему ребенку, что ты пишешь этот бред? А ну расскажи мне. Ходи, Помедленнее я записываю. Юрий, здравствуйте. Привет, тетушка, боже, там бабушка, там тетушка. Алексей секунд согласна с вами. Сейчас, ребят, одну секунду звук уберу. Все, брала звук. Поэтому... А, еще, ребят, вчера подходили, но ну, один из них, четверо молодых людей, но ну, и шли. Но ну, один из них постелу делает делают у нас люди сами, делают ее на заказ. Юрий Григорьев, он должен был помогать, а почему нет? Ну, так а что он за бред тогда пишет? Чья швабра? Адиатор, забавьте, пожалуйста, этого Булата. Боже, ну тебе минимум 55. 56, не угадай. ты убирайся, если ты находишься на, в республике Украина, на моей земле, убирайся в свою Россию, пей себе гимн сам. Понятно? А мы поем «Шенекмерла Украина». Как-то так. Слава Украине, героям слава, сто процентов. Поэтому а да сам ты учи вежливый орк. Забаньте его, пожалуйста. Не гавкой. Спасибо, большое, Нет, я о финансах Олег. Шел вы пишете за бред, я о финансах вообще разговаривать не буду. Поэтому сегодня привезу. Сергей свалка Украины. Это ты за свою страну, на слава Украине. А свалка это будет для тебя, если ты сюда придешь. Поэтому я вам хочу сказать одно. А, сегодня привезут уже установку поставим. И будем, наверное, готовить назад уже чизкейки, на трубочек и все установлю. Я, наверное знаете еще сделал я наверное сделаю эфир где я готов чтобы вы видели как что происходит я конечно вам в таком чепчике фартушек все как положено волосы полностью убраны олег ну слушайте я не хочу вот это отвечать на вопросы ваши ну вот вы меня уже достали вот честно анжела когда все закончится Ух, я не знаю, ребят, это вопрос не ко мне. Я, к сожалению, с Буденища... Ага, именно с Будунищем. вместе шпили. Тишина наливал. Ну и учеба. Не, ну слушайте, вы что думаете? Я же открываю. открыла не кафе. Ой я открыла небольшой масс. Для уже закинчилась. Алексей, не, буду, не хочу этот ваш бред. А, небольшой, да, такой масс. Там же не то, что там, как кафе, что там она очень много готовить. Чисто символически, понимаете? И учеба. Учеба, скорее всего, будет дистанционно. Так что, если она будет дистанционно, я свободно могу заниматься От зуме. Это не мешает готовке. Ты кто чудо? Так, ребят. Около триходины. Я еще не знаю, около триходины, это будет. Не скажу. Витчика пропитая. Да. Хочешь вместе и пили, Максим. Я понимаю, Олег, Я же говорю, я все прекрасно понимаю. Ну, насколько стараюсь, да, допустим. Я прекрасно понимаю. Но я хочу сказать одно, что ребенка подмать мне. Поэтому кто не рискует, тот не пьет шампанское. Я, конечно, тоже очень пережил мешки под глазами пива. Мешки у меня давно, придурок. Еще с начала войны выглядишь неважно. Это я знаю, уставший. Вчера был тяжелый день. Поэтому как-то так. Вы мне покажите, на кого не повлияла война. Я готов борщ с помпушками. Нет, не буду. Владимир, я ничего, во-первых, переделать не буду, это во-первых. А во-вторых, Запорожье, это как было Украина, таким будет. Алкогольные, алкогольные поддерживаю. Я не нахожусь в Одессе. Я в Одессу приезжала с ребенком отдохнуть и по делам. речи тебе на плечи. Так, все, кто желает, э, все, кто желает мне зла, заберите его себе. Я ни на каком море не отдыхаю. невнимательно внимательно такие еще. Спасибо, Александр что легко вы все думаете что это легко раз знаешь нет это тяжело очень тяжело тяжело и физически и психологически вы прекрасно понимаете что э, помимо э, готовки да, учеба плюс хождение по судам и себя защищать тут хотя бы выкроить время он вот действительно надо э, надо потому что можно свалиться вообще и поменьше и поменьше нервничать нервничать переживать но без этого к сожалению не получается нервничать и не переживать ничего она пока месяц в колею пока войдешь в колею а вот когда войду будет все нормально время просто мира. Забыла я тебя спросить. Когда уже вою, войду, войду в колею, время, знаете, распределить, будет все нормально. О. Так, а что ты смотришь тогда? О гадости пишешь. Да, спасибо, Альберт, всем сейчас тяжело, правильно. Только все думают, кто-то ж может и спит по 8 часов, да, по 8, по 10 часов, а кто-то, допустим, на ногах. Это я к чему веду, вот, Альберт, вот вы говорите, всем тяжело, да, только кто-то пишет, почему у меня снеги под глазами, или я вылежу не, не очень. Вы на себя посмотрите. Так, ребят, буду эфир заканчивать. Потому что сейчас пойду на заседание. Возьмите, пожалуйста. Спасибо, удачи. Спасибо большое вам. Нет, кофемашину я не покупала, кофемашину мне дали. Я из Запорожья. И когда сейчас немножечко воды полью, будет вот сюда. Спасибо, Ирина. Спасибо за поддержку. Матч шел с ночной именно с ней вы достали своими гадостями иногда, ну это капец какой так что, ребят, буду подготавливать, чтобы вы посмотрели как что делается само будет интересно, никогда не выходила не была поваренком, да, или кондитером в прямом эфире короче, как-то так спасибо большое, кто меня поддержит и спасибо тем, кто пишет мне гадости я как раз вашей гадости обращу в свою силу а вам не забывайте, они обязательно вернутся надо идти уже на заседание 10.45 и включаться там.